Сейчас подарок для всех присутствующих тут в зале, для наших друзей, для тех, кто имеет непосредственное отношение к этому празднику, для их, как обычно мы слышим, боевых подруг. Вот. Игорь Николаевич, для тебя подарок. Песня от Ирины Юрьевны Сорочкиной «Маленький тюлень». Акапелла, музыку так и не нашли нигде, поэтому музыкальное сопровождение отсутствует, и это нормально. Все. Только не спеши, ладно? В далекой северной стране, где долгий зимний день, в студеной плещется воде маленький тюлень. Он между льдин плывет один, и плыть ему не лень. Но был он слаб, и он озяб, маленький тюлень. И над водой раздался крик тюленя малыша, и все тюлени в тот же миг плывут к нему спеша. Со всех сторон он окружен, в холодной воде согрет. Плыви, малыш, и не дрожи, опасности больше нет. Плыви, малыш, и не дрожи, опасности больше нет. Пускай грозит любой бедой, любой тревожный день, твои друзья всегда с тобой, маленький.